Давайте кушать. Это краб? Это краб? Кря. Канал Марлиса Плей. Сегодня будет тут. Нет, хочется что-нибудь поиграть такого интересненького. Очень интересненько. Так, давайте мы какой мир можно выбрать. Давайте вот этот мир выберем. Очень интересный. Начнем с такого животного. Это животное вообще. Он у нас будет, ну, давай, плодоядным. Плодоядным, да. Это что у нас? Что это у нас? Так, сложность. Какая у нас сложность будет? Ну, пусть у нас будет нормальная, в принципе, я не знаю. Ну, давайте нормальная, в принципе. Как у нас будет мир называться? Ну, не знаю, страна там. Россия, можно. Россия. Да, господи. Вот так-то лучше. Дальше. Интересно. Сюжет. Что у нас сейчас за сюжет будет? Оу. А можно попустить, да? Какая красота. Несусветная. О, он такой маленький. О, мир, кстати, очень прикольно. Их несколько. Целых 2 штуки. 3 штуки. Вот и мы вылупились с камушка. Че? Мы вообще кто такие? Ну, из камня. Все такой. Да, мы поняли, все, давай. В принципе. Добро пожаловать, добро пожаловать, добро пожаловать. Это шкала всякая, мы все поняли. Так, подождите. Так, о, вот мы. О, привет! Привет, говно ты. А, мы тебя съели. Как это все интересно. Это интересно, нифига. Ешь ты давай, господи. Количественный какой-то. О, еще мясо. Какой ты промах, ну господи боже мой. Да какой ты промах, ну слышь ты. Давай лучше есть вместе. Это. Блин, я не понимаю в управлении, как тут все сложно. Тут, конечно, можно руками все делать. Можно, в принципе, и без... Можно, короче, забейте. Господи. Тихо. Это кто такой? Это... Так, что у вас здесь так много? Целых 5 штук. Меня окружили. Окружили эти зеленые пузыри. Что за... О. Мясо. Иди мясо зажги. Ты что такое количественное? Что ты не можешь мясо даже съесть? Съели. Оу. Что это? Короче, понял. Да, сейчас вот это вот будет. Я знаю все без тебя. Подбираем единорог. Мы подобрали. И что дальше? Что стало? Только посмотрите на эти глаза. Можно признать свою любовь. Любовь, ты где? О, мы сейчас себе сожрем мину. Мину. Оу. Можно это как-нибудь попросить? Спасибо. Ну, я поняла, что тут можно менять цвет кожи, короче, что это. Так, ну давайте мы его сделаем, не знаю, серо-буро-козявчатым, фиолетовым, синим, розовым, серым. Давайте серым сделаем, я не знаю. Ну, это что? Что ты такой не круглый? Что-то не круглый такой. Короче, идет. Так. Угу, что-то у тебя рот странный. Может, его удвоить.
Блин. Удвоить? Может, удвоить тебе его? Как ты думаешь? Может, тебе его удвоить? Ну, нет, так нет. Единорог. Давайте купим единорог. А это не единорог. А что это? Это крылышки? Я птичка. Нет, это не крылышки, по-моему. Ну ладно. Будут у нас усы. Можно их длиннее сделать, нет? Или они такие вообще сами по себе? Ты на меня смотришь. Туда смотри, не на меня. Нельзя проверить. Эх, ну ладно. Это что? Калории? Что это такое? Ладно, все. Ага, как она у нас будет называться? Ну, не знаю, пусть она у нас будет называться... Зал... Зал? Что? В смысле? Это можно так вот сделать. Это можно так. Через такую. Ой. Вот, короче, мы его описали. Какой он у нас вообще по жизни. Кто он вообще. Кем он вообще себя возомнил. Так. О, мы вылупились. Здравия желаю. Господи, ты кто? Ты кто? Можно на него нападать? Как мне на него нападать? А, мы вообще даже дружить не можем, вообще ничего сделать. Окей. Можем кушать. Моё. Моё. Быстро. Кушаем. Ты чё, на меня, что ли, полез? Да как ускориться, господи, я не понимаю. Чё вы все вместе? Как здесь управлять? Я не понимаю. Клавиатура мне неудобно. Ничем неудобно. Что это вообще такое? Где мы находимся? Кто мы? Где мы? Как нас зовут? Как нас зовут? Правда, как нас зовут? Я уже забыла. Ну ладно, в принципе. Так, да съешь ты уже, господи. Плыви! О, господи. Вы меня не видели, я вас не видела. До свидания. Все, до свидания. А, пузырек. Блин, личинки. Такие смешные, господи. Или пиздрики, блин. Так, давайте съедим кусок мяса. Моё! Ты чё, вообще, что ли? Ты на кого? Ты на кого вообще? Ты на кого вообще, я не понимаю. Ты на кого такой вообще дерзкий? Слышь? Чё, на меня, что ли? Чё, на меня? У меня еще никто не вздрогнулся. Видите, какой я уже большой. А! По течению нас уносят. Какого черта? Ты кто? Ты медуза? Медуза, откликнись. А! Это не я, чё. Он сам виноват. А! Да какого черта? Двое против одного нечестно. Слышь ты, когда я вырасту, я вырасту, уже стану животным, потом тебе не поздоровится. Овца ты такая. Я потом тебя сажу. Я знаю, как ты выглядишь. Полосатый, усатый кот. Может, ты в будущем будешь котом, я не знаю. Так, ну ладно. Давайте скушаем. О, господи, черная липка. Это, кстати, наверное, детеныш той, которую мы видели. Не так ли? Она на меня идет. Хоть черта. Так. Медуза. Мои друзья. Давайте кушать. Это краб? Это краб? Ну нафиг. Да плыви ты давай, господи. Маша ты, блин. Как же меня это бесит, когда я не могу плыть. Плыви, господи, это кто такие? Это кто? А, это детеныши? То есть сумасшедшие. Я же матери? Ну ладно. Так. Личинки. Здорово. Жрём.
Ты чё? Ха, мы сожрали ребенка или матери. Прикольно. Вот это мы, конечно, вот это мы. Надеюсь, она мне не отомстит. Я надеюсь, что нет. Так, ладно. Давайте опять мясо есть. Да плыви ты, господи. Управление здесь какое-то калечное. О, больше стали. О, господи. Это детеныш, это я помню. Я прекрасно все помню. О, личинка. Здорово. Это какая-то не личинка, ты больше. Много больше. Ты кто? Ты прилипала? Ты прилипала. Я вообще не знаю. Ну ладно. Плывем, плывем, плывем. Так, ты кто такой? Я не знаю, кто ты вообще такой, ну ладно. Так, давайте мы наищем еще что-нибудь. Наищем, да, наищем. Новое слово, наищем. Так, ладно. Ищем что-либо. Я вообще где? Скажи мне, пожалуйста, ты куда смотришь? Ну ладно, ну куда-то, куда? О, мы что-то слышим. Чего у вас так целых много, целых 5 штук? Ты плыви ты по течению, куда тебя несет там, только подальше от этой вот... О, мясо. Я без мяса никуда... Да какого хера ты на меня агришься? Меня медуза остановила, спасибо, медуза, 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 спаси меня, медуза, медуза, медуза. Что это такое? Что это за безобразие? Что это такое за безобразие? Ты кто такой вообще? Иди сюда, скотина, закрою. Это ты на меня ее натравил? О. Из тебя кусок мяса вылезет? Я что-то ничего не понял. А ёп. О, вот он ты где. Ах ты ж где-то спрятался. У вас целых 4 штук. Че 5? Я еще одного видела. Сколько? Почему у вас здесь так много? Да давай, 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 давай. На тебе 2 плавника купить, это точно. Я вот догнать не могу. Наконец-таки, господи. Ты кто такой? А, ты наш краба? Или это тот самый краб, который мы видели? Это что за птица? Невесомости. О! О, господи, да что у вас здесь так много, блин? Серьезно? Куда только не пойдешь, везде опасность. Алёша Поповича. Ладно, давайте любовь призовем. Она как раз там, где эта скотина. Волосами. А, вот она, господи, я даже не заметила. Давайте пропустим это. Нам это не нравится. Друг друга показывают себе хвосты, ну ладно. Что мы можем себе изменить? Рот. Мы больше добавим, чтобы мы могли больше, просто больше вот так вот плыть, потому что невозможно, господи, это невозможно. Так, подожди. Может, я во рта добавить? Ладно. Так. Может, усика тебе сделать? Ладно. Ну вот, короче, мы сделали его больше. И больше. Какой-то интересненький какой-то. Посмотрите на это. Так, ладно. Продолжаем наше путешествие. Путешествие по этому морю. Вот обязательно надо вылупиться там, где вот это вот мутант. И этот мутант. Медуза, спаси меня. Медуза, спаси меня от этого вот. Что, меня что ли? Ты что, на меня что ли? Вот правильно. У меня шипы есть научка, так что не надо ко мне приближаться. Да даже так он не быстро плывет. Кто такие? Вы видели это? Я видела. Я видела. Я знаю, что таких нужно опасаться. Да плыви ты, давай. Господи. А какая огромная медуза? Или это не медуза? Я что-то там видела, я что-то там в углу видела. В верхнем углу. Вот. Карась, это ты? Чего здесь такое? Опять ты, господи.
А что здесь? Удвоение личности, что ли? Через раздвоение? Какого фига вы тут делаете? М? Какого... Да, там я видела, еще там я видела. Что здесь так много? Не повторюсь, блин. Знаешь, я тоже боюсь их. Но как-то терплю. Я как-то мужественно поступаю с этим поступком. Мне как-то наплевать. Ты что там вообще, что ли? О, господи, ты-то кто такой вообще? Это не я. Да, блин, по течению он, как всегда, ко мне. Что ты такой медленный? Скажи мне, пожалуйста, что ты такой медленный? Вот, что ты смотришь? Куда? Ты что, вообще, что ли? Ты что, вообще, что ли? Ты что такое? Что это за безобразие? Взял меня, укусил за жопу. И я его потом тоже укусила, а он убежал. Трус хренов, блин. Ну ладно, ладно. Ты еще кто такой? Гармошка, гармошка. Пойдем в магазин гармошки. Ну ладно. Эволюция. Это наша эволюция? Что это? Что это? Эволюция человека. У нас еще даже эволюции не было. Солнечные картинки, господи. Ну ладно. 3 картинки, так 3 картинки. Ладно. Давайте мы сейчас... Что это такое огромный? Ты медуза? Нет, ты пузырек. Это кто медуза, мать? Как же красиво у нас на свете живется, верно? Какие-то, господи. Надо кого-то убить. Ты видишь, как они быстро так плывут? Какого фига, блин? Какого дьявола? О, мы съели кого-то. +1. +1 калорий. Как это интересно. Иди сюда, скотина. Скотина, я тебя там еще... Опять эта гармошка, господи, боже мой. Акула! Ты плыви, давай быстрее, там акула. Не меня нападай. Вот мясо съешь, которое мы добыли. У меня... Ничего себе! С одного раза, блин, это так прикольно. Блин, у меня мало хп. У меня мало хп. Что делать? Что делать? Что сделать? Что делать? Ну ладно, раз у нас мало хп, это ладно. Привет! Кто ты? Кто? Ты никто, ну ладно. В принципе. Опять под зад хотел мне залезть. Скотина ты такая, скотобазина. Ну ладно. Я тебе еще отомщу. Иди сюда. А ты кто такой? Давайте встретимся, молодой человек. А! Мы просто друг друга кусаемся. Он просто каким-то частью тела до моих усиков докоснулся, и он убежал. Мои усики, они ядовитые? А, ну они шустрые. Слышь ты, говно ты, собака, ты где? Я тебя найду, скотина. Не знаю, я тебя найду. Короче, давайте мы... Где? Там? Блин, нет, мало у нас калорий. О, ой, я что-то съела и стало больше. Что это так? Что это было? Я сама даже не поняла, что это было. Что это правда было такое? О, нас куда-то уносит. Это так быстро? Вау! Прикольно. Или что такое? Какая красивая. Такие надо собирать. Это я. Да какого черта он не убивается? А. Ты что, на меня? Да господи, вы... Съешь его, съешь его. Этого скотобазина такую огромную. Ну ладно. Я вам еще припомню.
Но все равно еще не особо так-то далеко. Так, это что у нас? Это у нас уже непонятно. О, господи, что у вас так здесь так много? О, привет, тюлень. Ты тюлень? Ты кормушка раньше была? Ну, когда была меньше. Совсем меньше. Я видела тебя очень огромный. Но теперь ты такая милипиздрик. Так, ну ладно. Хочу тебя съесть. Можно? Конечно, можно. Плюс калории. Это кто? Кто вы такие, господи? Ладно, я сейчас остановлю и покажу что-нибудь самое важное. Самое важное. Когда я уже, наверное, калории себе набью. Угу. 2000 years later. Вот, я немного подзаработала себе очки, как видите. И сейчас мы будем его улучшать. Давайте вот это вот добавим яд, короче. Очень упорно это было. Ну ладно. Ничего. Так. Что, больше ничего нельзя добавить? Что тут уберем? Плавники добавим. Наверное, быстрее намного будем. Вот. Дальше. Сейчас будем зарабатывать очечки наши. Очечки, да, очечки. Вот это надо пропустить. Так, что мы... Кстати, пока я зарабатывала очки, на меня каких-то 2 педофила зажали и убили. Это как понимать? Как это понимать? Вот, о, здравствуйте. Вот, наподобие такого, только еще больше. Да на меня-то зачем именно агриться? Да что такое? Ну, смотри, вот это вот, на вот эту рыбку агрить. На меня-то зачем? Что я вам сделал такой плохой? Ну что это такое? Ну что это с ртом? Вот, ну зелененького поохоться. Ну на меня-то зачем? Я что, самая особенная рыба на земле? Ты меня еще один чуть не убил. Как это понимать? Ты кто такой, рыба, фу? Это нечестно. Это просто нечестно. Как это понимать? Я как футбольный мячик. Слышите вы? Да опять это козюленка. Опять она на меня агрится. На вот это агрись. Смотри, какая интересная рыба. На меня-то зачем? Яд, давай, яд. Да на... Что с вами не так? Да что у вас здесь целых-то... Что делать в этой ситуации? Яндекс Алиса, скажи мне, пожалуйста. На меня нападают какие-то 15 педофилов, блин. Что это такое? А, за меня заступаются. Да вы-то кто-то... О! Пофигу, что будет, я соберу вот это. Что это? Нового вида яда? Он сейчас откроет рот и меня убьет. Яд. Давай. Спасай меня, дружище. И ты меня спасай. Ты один глазый? Так. Ладно. Господи. Сверчок попался. А, это мне только что попалось сверчок. Вау. Это не сверчок, это типа ядное устройство. Чё? Чё я сказал только что? Ну ладно. Можно я тебя убью, пожалуйста? Пожалуйста. Спасибо. Мне просто калории нужны. Калории. А, я поняла, откуда берутся калории. Все, я сейчас вырасту, я тебя убью. Вот так тебе и надо, блин. Это, блин, помада. Так, иди сюда, ты еще тоже на меня напада. Вот видите, как надо. Будешь со мной еще спорить здесь. Сейчас ты у меня тоже получишь, ты меня тоже зажимал. И не раз. Чего мы только зубами сталкиваемся? Никто не умирает. Умер. Понял. Значит, он умер. Окей. Это рыба фугу? Ну так мы назвали фугу или это так. Уйдите в сраку.
какой ты мелкий пиздрик, а ну иди сюда, сейчас я тебя сажу. Сейчас тебя сажу к чертям собачьим. Будешь знать у меня. Ну вот. Ты еще кто-то. Все, я тебя понял. Так, подожди, это Ра у нас какая-то. Это у нас Ра, понятно. Получается, когда я вырасту, больше тебя стану. Ты, вот эта вот рожа, окажется у меня в запасе. Господи, что это такое было сейчас? Господи. Ладно, сейчас я дойду до огромного уровня, наверное, тоже. Переостановлю. Нет? Да? Да, нет. Может, и да. Сейчас наберу очки. Наберу много всяких новых вещей. И продолжим играть. Баблан. Вот такие вот бабланы. И сейчас мы будем покупать что-то новое. Что-то совсем новое. Это что? Яд мне вообще не помогает. Вот ты поможешь, наверное. И сейчас, так все, наверное. И сейчас, когда я зарабатывала очки, у меня перешелся новый уровень. Новый уровень это вот такой вот. Видите, сколько осталось. И мы уже как почти скоро выйдем наружу. Так, вот эта вот скотина, я тебя точно запомнила. Я помню еще за кадром, а вот эта вот меня скотина убивала. Но как тебя убить? Это невозможно. Я ничего не понимаю. Ну что это? Да как они меня убивают? Подождите. Как у меня электрошокер на заднице? Это невозможно. Просто невозможно. Получай, скотина. Подзаборненькая. Сейчас тебя убью. Что такое? Я ничего не понимаю. Нападай. Еще что ли? Понял. О, видите? Уже новый уровень. Да, у меня мозг повышается. Электрошок. Так. О, это мой друг. Мы это все. Да, у меня повышается калий. Что калории мне не повышает. Ну, черт. Да. Пожалуйста, новый уровень. Да. Сейчас мы уже будем. Это будет уже сохранимся и